оценить, ощутить как раз таки, пережить только побывав там. И я не спорю, да, Турция, Египет с комфортом там, конечно же, получше, но вот Крымский полуостров, он просто какой-то волшебный. Мой личный лозунг. Хочешь быть счастливым? Каждым летом посещай Крым. Немало среди подобных туристов и жителей Украины. И по данным крымских туроператоров, многие и сейчас не собираются отказываться от поездки в Крым. Об интересных тенденциях говорят и риэлторы. Около 15% покупателей местной недвижимости из юго-восточной Украины, которые хотят жить в России. Никита Баталов, Бизнес ФМ, Симферополь, Ялта, Москва. Прямо сейчас. Новое заявление от российского МИД, цитирую. Намерение премьер-министра Украины Арсения Яценюка провести 25 мая общенациональный опрос по поводу децентрализации власти является оторванным от реальности и циничным в условиях